Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры «Мир танков» от Listy Games, да, и сегодня у нас на обзоре гордая ПТСАУ советская 10-го левела, объект 268. Вот такой 3D стиль, крутая штука. И прежде чем продолжим обзор, конечно же, поставь лайк под видео и подпишись на канал, если ты до сих пор это не сделал. Ну а мы с вами начинаем и пойдем смотреть бронирование, тем более, что здесь есть на что поглядеть. Итак, господа, коллижен модель нашего 268. Вот, ну и давайте разбираться с броней. Есть четко выраженный щучий нос с НЛД, так как у обычного советского тяжелого танка. Что касаемо НЛД, 216, 235. И, честно говоря, 200 нет, это я зашел на ВЛД, уже скачал. 208. Внизу побольше приведенка, да, до 217. И как для десятки, понятно, это полный картон. Нас одноклассники, 9, да и 10 абсолютно все левела спокойно сюда пробивают. Что касаемо щучьего носа, 238, местами 260. Но вот местами 260 это уже неплохо, да. Соответственно, нас обычными типами снаряда пробивать не будут. Ну а если начнут стрелять голдой, понятно, корпус у нас слабый. Вот единственный рикошетный люк мехвода. Теперь касаемо самой рубки. Что касаемо маски орудия, около 600, тут все круто. Основная бронеплита рядом с маской 187, 290. Вот в этих местах, на скосах, да, 290, и это круто, 260, 290, 400, 300. Но основные щеки 264, 256. Да, обычные типы снаряда, даже одноклассников десяток, мы что-то затанкуем, 100% будем танковать. Но опять же, если начнут стрелять в рубку голдой, соответственно, ну, сдержать удар мы не сможем. Касаемо верхних планок, у нас здесь несколько рядов. Рикошет, ну, за счет рикошета все держит. Но есть вот верхняя, тоненькая, 30 мм. По правилу 3 калибров в крышку нам иногда смогут набрасывать от 90 мм орудий. Есть еще вот такой у нас обзорный прибор с броней, там, грубо говоря, 130 мм. И, конечно же, это беда. Очень часто этот танк именно в него и убивают. Борт у нас закаточный прямой, надгусеничная полка у нас гнутая. Вот, соответственно, броня здесь какая-то присутствует. И, в принципе, даже иногда можем танковать от борта за счет рикошет приведенной брони. Будем подставлять чеку, но углов горизонтальной наводки не хватит, чтобы эффективно одновременно еще и стрелять. Вот, в целом, броня такая, против обычных снарядов, назовем ее. Никак не против голды. Так, с броней разобрались. Что у нас по пушечке? Пушка, естественно, 10-го левела. 152 миллиметровка, 750 альфа на основном и на голдовом снаряде, 1100 на фугасе, 303 пробития на основном, 395, почти 400 на голдовом, 90 на фугасе. Заряжается на стойке пушка 16,5 секунд, ДПМ 2700, и это тоже на стойке 2700. 0,33 точность, представляете, да, точность, воробью в глаз. И время сведения такое, больше сказать, не очень комфортно, приходится сводиться. Но что поделаешь, калибр, так сказать, обязывает. По полевой модернизации. Во втором блоке качаем усиленную ходовую. В четвертом блоке отстройку пролакса. В пятом блоке штанговый перископ. В шестом блоке вторым слотом берем что? А что нам надо? Блин, а нам ничего из этого не надо. Ну, давайте, наверное, лучше возьмем на разведку. Пусть иногда, может быть, будем катать вдруг с оптикой. В седьмом блоке матовые краски. И в восьмом блоке верхневальный двигатель. По оборудованию. Собрал все на точность, на пушку, на настрел и все такое. У нас обязательно досел сюда здесь ставится. Вентилятор здесь хорошо подойдет. И улучшенный прицел. Все на пушку. По снарядам основной бронебойный, скорость полета 950 метров в секунду. Голда у нас летит 760 кумулятивный. Это, конечно, не очень хорошо. А фугасник летит так же, как и кумулятивный, 760. По снаряжению ремка, аптечка, автоматический огнетушитель. Я пихнул доп. Паёк. У нас 5 членов экипажа. Перки наблюдаете перед собой в табличке. По плюсам и минусам данного агрегата. Что касаемо огневой мощи. У нас нереально сочная альфа. Это раз.
Это к плюсам, да. У нас хорошее увесистое пробитие, это 2. У нас нормальная скорость полета на ББХ, вот на Камуле, конечно, не очень. Это такое больше, наверное, к минусу, нежели к плюсу. В целом по скорости полета снаряда. Еще плюс жирный минус у нас нету УВР. Факт, но нет. У нас более-менее стало вменяемо вот по такому оборудованию с таким экипажем сведение 2.35. У нас точность, господа, 0.27. А с помощью полевой модернизации можно улучшить до 0.25. ДПМ вырос до 3600. 3600, господа. По ХП 1950, и учитывая, что у нас есть какое-никакое бронирование, это вполне себе вменяемо. По мобильности 48 вперед, 15 назад. У нас 15,5 лошадей на тонну. Очень быстро, знатно набирает свою максималку. Едет данная ПТшка очень комфортно. Вот, по незаметности. У нас скачан перк незаметности у всех. Ребят, 37% вот для этой дуры. Она огромная. 37%. Это хорошо. По обзору 416 метров с вентилем. Ну, нормально. Иногда что-то даже себе сможем светить. Ребята, прям руки уже чешутся, мне эта ПТшка очень нравится, предлагаю уже отправляться в бой, посмотрим, на что она способна. Универсальная ПТшка, и кустовая, и поддержки, и даже можно поехать что-то порой потанковать, если тем более попадете к 8-кам и 9-кам. Вот такая вот ПТшечка, погнали. Так, господа, обзор боем объект 268 СТ советская, ну СТ, ПТ САУ советская, 10-го левела, проходная прокачиваемая ветка, обзор боем, да. Продолжение разговора по данному агрегату. У нас хорошая подвижность, поедем налево, на ББшечках начнем. Сетап фулл десятки. Все, крутим педали. Педали, куча ЛТшек, просто сумасшедшая куча ЛТшек, опасненько. Оп, позицию занимать. Ух, на этом фланге у нас что-то мало машин будет, боюсь. СТБху угостили. Угостили СТБху. Заряжаемся. Так. Ведь там никого наверху нету. Странно. Какой-то дед собрался. Нет, он никуда не собрался. Все. Готов. Не успеем зарядиться. Не успеем. Так, пока все идет ровно. Паттона убивают. Я ему чем помогу? Сами туда залезли. С мантикорой. Все, сгорел на работе наша мантикока. СТБХ шотная.
Что, надо нападать, наверное. Шо? Е3 голду грузим. Грузим голдишку. Гранату бросили, но мимо. Здесь дофига у нас стоит. Гранату бросили. Хорошо. Эх, не попали, жалко. Все, взорвали. Ну, у врагов турбослив настреляли мы не очень много, к сожалению. Взорвали. Е3 взорвали. Арту бы слезать. Взорвали. Так, 4К сделали. Уже хорошо. У них ЛТ-вот остался. И артовод. Надо за артой ехать. Срочно. Надо опередить Е4. Разгоняем нашу телегу. Наверное, не успеем. Крутим педальки. Ну, ребята, 4К дали. Нет, не успеем, да. Ну, у врагов турбосливе 3 фрага. 3700 дали. Хорошая подвижность, пробитие уникальное, сочная альфа. Офигенная ПТшка и даже броня есть. Мы ни одно очко прочности не потеряли. Грамотно сыграли, вот, всех победили, всех уничтожили. Кайф. Хорошая ПТ-САУ, с точки зрения она такая, ну, можно сказать, и в кустах на ней можно поиграть, и можно даже поддержать группу танков и даже атаковать. Броня позволяет порой. Но можно много чего отбивать. Ну, вот первое место по урону. Все. Мы великие молодцы. Офигенный 3D стиль, офигенная ПТшка. По 5-бальной системе, на мой взгляд, данный агрегат заслуживает как минимум 4 балла. Да. Вот. Комфортное, ребята, орудие невероятно классно. А у кого есть в ангаре, пишите свои комментарии, как вам данный агрегат, какой вы используете оборудование. Как по мне, полная годнота. Вот. Всем рекомендую, да. Ветку, да и саму ПТшку. Подписывайтесь на канал, прожимайте лукасы. А я говорю, до скорых встреч, пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.